Дня у Омані стартував чемпіонат світу з пляжного гандболу, у якому взяли участь 12 команд. Серед учасників була і збірна України під керівництвом Олега Сича. Сил, об'єктивних причин, високих цілей перед командою не ставилося. Але вже за п'ять днів члени збірної поверталися додому героями у ранзі віце-чемпіонів світу. З цієї нагоди, 18 липня, у Южному відбулася прес-конференція за участю представників ганбольного клубу Портовик. Такий результат, звісно, ми не очікували. Дело в том, что подготовка сборной команды к данному чемпионату мира проходила очень сложно. Вы все знаете о том, что Украина проводила совместно с Польшей Европейский футбольный форум, идет подготовка наших олимпийцев к Олимпийским играм непосредственно уже в Лондоне, и, соответственно, финансирование нашей команды было минимальное. То есть не смогли мы провести ни одного нормального учебно-тренировочного сбора, не сыграли ни одного международного турнира. Ну, может быть, это и к лучшему было, потому что наши соперники, как оказалось, были не готовы к игре нашей команды, не смогли нас просчитать и уже по ходу чемпионата изучали нас, наш стиль, наш почерк. Поэтому, поехав туда в роли темной лошадки, никому неизвестными спортсменами, удалось пробиться в финал. Серебряный успех – это очень здорово для всего нашего украинского гонбола, для игровых видов спорта, потому что данное достижение, как вы знаете, в других игровых видах спорта уже давно не было таких результатов, где команда Украины на равных сражается на мировом форуме с ведущими командами планеты. Національна збірна складалася з 10 гравців, 7 з них представники портовика. Тренерський штаб був сформований суто з представників южницької команди. Прибули українці до оману вже в день змагань. І відразу зіткнулися ще з однією проблемою кліматом. Прилетів оман, звісно, ми почували, що клімат дуже важкий. Сидя страх на самолітах. Було ясно, що придеться грати в дуже важких умовах. По-перше, сильна жара і сильна велика влажність. Приехал, мы приехали на день игры, успели пообщаться с российской делегацией, которая находилась уже неделю в Романе. Они проводили там сбор, то есть климатизацию проходили. И они нам рассказали, что очень сложно держать мяч, так как он скользит, рука потеет, невозможно держать, и что нужно к нему привыкать, к этим условиям что единственное спасение – это намотать на пральце лейкопластырь, тогда есть возможность какая-то с этим мячем работать. Игры проходили вечером и в 6 часов. Самая страшная была ситуация, это где-то вот в период с 6 до 8 часов вечера. Именно вот такая самая большая сырость, когда солнце заходило, и, и уже был вечер, но наступала большая сырость. Где-то уже в 11 часов уже более-менее можно было играть. Вот. Все, все команды, которые участвовали в этом мира, приехали заранее. Команды, это мы приехали в день игры. Вот, все команды к этому готовились, понимали и для того, чтобы показать результат, приехали пораньше, чтобы это все прочувствовать. Україна потрапила у доволі важку групу, де її суперниками стали Австралія, Бахрейн, господарі Оман та фаворити турніру Бразилія і Росія. Перший день наші гонболісти здобули перемоги над Австралією та Бахрейном. Тож шанси на вихід із групи стали високими. Проте наступного ігрового дня підопічні Олега Сича не змогли завдати проблем росіянам та бразильцям. У підсумку дві поразки, і остання путівка з групи розігрувалася у матчі Оман-Україна, один-один і переможця визначили боліти. Тут справжнім героєм став. Голкіпер портовика Ігор Чуприна. Його сейф при рахунку 6-6 став ключовим. Україна реалізувала свій боліт та вийшла до наступного раунду. За счет, звісно же, настроя, це первое. второе это везение. И в третьих, что они нервничали даже больше, чем мы. У меня лично никого мандража не было, я готовился, настраивался ко всем играм одинаково и, конечно же, хотелось очень выиграть, доказать себе, что мы приехали туда не просто так, а приехали за результатом. У другому груповому раунді Україна в першому матчі поступилася Хорватії, але наступні матчі з Єгиптом та Іспанією завершились на користь наших гандболістів. Знову на висоті у серії булітів виявився Ігор Чуприна, за що був відзначений Олегом Сичом. Без нас сердства візення не буде. Тому що він Віздівся здорово, Не тільки буліти, Він внесла цю сум'ятницю, щоб ігрок потерявся в булітах, але треба, щоб ігрок потікався в грі. В игре он здорово стоял, и, и то было просто забить ему гол. И уже в гулитке, когда уже игрок один на один с вратарем, там еще команда может помочь игроку встать на свое место. А здесь никто не поможет игроку. Вот он становится один на один с вратарем. И когда вратарь у него отбил в игре там 50% бросков, поверьте мне, у него матраж очень, очень сильный. Поэтому здесь мастерство вратаря тоже очень много -то решает. У матчі Єгипет Україна розігрувалася остання путівка до півфіналу, де вже очікувала свого суперника збірна Росії. Українці зуміли здолати чемпіонів Африки, тож наші географічні сусіди були дуже раді цьому, оскільки вважала збірну України слабшою. Недооцінка суперника і зіграла з жарт з росіянами. Один-один знову серія болітів і збірна України вийшла до фіналу. Тактично розібрали команду Росії, по полочкам, так, по полочкам це було, але... психологически вышли настроенные очень уверенно. Россиянам было что терять. Россияне ставили перед собой задачу этот турнир выиграть. Поэтому они очень радовались, когда узнали, что четвертое место заняла сборная Украины. Они нас обыгрывали на европейском первенстве, они обыгрывали нас на уже здесь непосредственно в Омане на мировом первенстве. И на их стороне было психологическое преимущество. Когда они увидели, что наши ребята упираются, не, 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 ломаются, не гнутся, тогда уже руки задрожали у россиян. И непосредственно это все уже вылилось в серию булитов, где, скажем так, триумфатором стал Игорь Чуприна. Я был, честно говоря, я был уверен в результате. Я был уверен, когда дошло дело до булитов, видел лица российских ребят, Видел лица наших ребят. Наши были уверенные в себе, не самоуверенные, а именно уверенные в себе. Выходили, спокойно делали результат и, соответственно, его добились. У нас решилась игра на четвертое место с Египтом. Египет очень сильная команда. Личная команда, чемпион Африки. Очень, мы обыграли очень тяжело эту команду. И Россия боялась, в принципе, Египта, но не нас. И когда мы заняли четвертое место, в принципе, Россия, может, вздохнула с облегчением, что мы полегче соперники, с Египтом. Потому что Египет тоже целенаправленно готовился, играл турниров очень много. Да, ну, Вышла играть иногда, что ребята делали. Э, мы, мы разобрали команду России, нанесли э, коррективы после э, той игры, которую мы играли под группе где мы России проиграли 2-0. Вот, э, мы разобрали все ошибки, все их сильные стороны, слабые стороны. Вот, естественно, мы нашли слабые стороны и... Поставлю задачу підірок. Є ребята, якого собі помінути У фіналі на нашу команду чекав справжній грант пляжного гандболу. Збірна Бразилії. Проте Україна дала справжній бій бразильцям та мінімально виграла перший період. Далі суперники повернули собі перевагу, нічия і знову боліти. Проте цього разу фортуна була проти нас. Бразилія втретє стала кращою командою планети. Проте ця перемога дала всім дуже важко. Бразилія така ж теж немощна, але нам потрібна була тут. И когда мы включили скорость в первом тайме, бразильцы не знали, куда бежать. Они просто они были ошарашены. Они легко нас переиграли в подгруппе. Легко. Здесь мы дали бой такой, что они просто были ошарашены. В втором тайме, да, они перестроили свою игру. Чем она вот, классная команда, то, что она может в любой ситуации находить эти варианты. Они накатаны, еще раз, очень сильно, здорово, разные тактические моменты. И все это есть они легко перестроились, нам было где-то сложнее это все, и мы там проиграли. Но они поняли, что и когда они, мы проиграли Куклит, они стали чемпионами, они просто они были в шоке. Они просто были в шоке. Они так радовались, что я не знаю. Хотя в полуфинале они легко обыграли сборную Хорватии, которая является чемпионом Европы. очень непростая команда. Поэтому я считаю, что здесь класс какой-то, характер ребята проявили, и волю победы. Единственное, что Ребята, молодці, все сесію. Збірна України стала кращою командою з Європи на світовій першості. Кожен з гравців віддав всі сили для цього успіху. Гра нашої команди стала справжнім відкриттям, тому не дивую, що саме українець отримав приз кращого гравця турніру. Ним став колишній гравець спортовика Віктор Ладика. Не забули привітати нашу команду з успіхами та відзначити це досягнене і представники федерації і міністерства. Было очень приятно, даже когда после каждой выигранной игры в Оман приходили смс поздравляли и руководство федерации, и руководство профильного министерства. По прилету в Борисполь встречал президент федерации, руководство ассоциации пляжного гонбола с шампанским, с конфетами, то есть всех ребят поздравляли. Значит, насколько я знаю, принято уже решение о присвоении ребятам звание мастеров спорта международного класса. Олег Петрович получает звание заслуженного тренера Украины. Вы уделили нам большое внимание. Идет сейчас разговор о том, что по линии непосредственно спортивного ведомства будет выдана ребятам премия за призовое место на чемпионате мира. То есть внимание со стороны чиновников есть, это приятно. Я думаю, что и областная наша власть тоже каким-то образом проявит э, себя, то есть, ну, скажем так, будет день порта, будет чествование, я думаю, не только портовиков, но и команды, потому что, еще раз повторюсь, это очень значимый успех э, не только для гонбола, а для вс всех видов спорта Украины в целом. Сергій Гордієнко подякував за цей успіх і тим людям, які брали участь у розвитку пляжного ганболу в Україні в минулі роки, оскільки ці медалі також і їхня заслуга. Цей Результат це труд многих людей. Причому це не сію результат. Якщо ви знаєте, в нашому клубі пляжний ганбол культивується з 2000 року. Ми постійні учасники і європейських форумов і международных турниров. И как бы хочется поблагодарить всех тех людей, которые стояли у истоков создания данного вида спорта. Это те игроки, которые уже покинули наш клуб, но тем не менее приложили скажем так, большую лепту к этому результату, к созданию этого результата. Это те тренера, те детские тренера, которые работают в нашем регионе. И поверьте мне, без труда этих людей этого результата просто не было бы. Поэтому огромное им спасибо. И я думаю, что они разделят с нами наш успех, нашу радость, нашу победу. Друге місце подарувала наші збірні право участі наступного року на всесвітніх іграх у Колумбії. А до цього наша команда візьме участь у чемпіонаті Європи. Проте ці змагання відбудуться уже у наступному році. А поки що гравці повернулися до своїх команд до гри у класичний гандбол. Портовик уже встиг провести декілька тренувань. А ми ще раз вітаємо нашу команду з успіхом та званням віце-чемпіонів світу. Бажаємо перемог на міжнародній арені і надалі.